наше вот таком формировании ложим руки поднимаем когда большим пальцем давим сюда поднимаем большой палец и ракурс не так делаем а ближе к себе тогда не видно будет монетки затем сгибаем перехватываем опять так же сам показываем что пустая рука шевелим и перехватываем большим пальцем монетку монетка была с руки. Затем ложим и классическим формированием забираем монетку. Приподнимаем чуть-чуть пальцы эти, в этот момент прячем монетку. Шевелим, монетка исчезла из руки. Затем закрываем, шевелим, первый раз, второй раз приоткрываем, делаем дырочку здесь. В третий раз. Потом, когда поворачиваем руку, разбивка вот у нас получается. Кидаем сюда монетку. И переворачиваем руку. И мы открываем пальцы, и монетка Посмотрим.